Доброе утро, добрый день. Уже, в принципе, час. На улице погодка. Погодка ого-го. Ветер. Душит кашель. Душит кашель так. Причем он с хрипами. Причем он отхаркивающий. Он прямо идет вот отсюда. И с хрипами, вот где-то вот здесь хрипы собираются от того, что я кашляю. Просто бывает, что часами без перерыва я кашляю. Отходит эта мокрота. У меня горло, такое ощущение, что оно у меня опухло. И, как вам сказать, у меня ангина. Я горло смотрю, оно даже не красное. Оно просто у меня вот тут. Мне кажется, даже у меня припухли немножко гланды. Но я помазала мазью своей. Люблю согревающую мазь, это Говкамен. А я ее, наверное, в ванной оставила. Ну, коробочку покажу. Мой уголок. Вот таких вот лекарств. Вот это мазь Говкамен. Вот это старый тюбик. А сейчас он желто-оранжевый. Ингалипт. Вот этот нанолар, он не помогает. Он с вишенкой. И он... ну, не морозит горло. Ингалипт хоть горло морозит. Омепразол это до антибиотиков надо пить. Гепарин это у мужа рука опухла. Это единственное не мое лекарство. Лоротадин. Выпила на ночь, но кашель так душил. Мне кажется, он даже не помог до 3 часов ночи без перерыва. Мед. АЦЦ. Вот я думаю, от этого АЦЦ у меня все хрипы поднимаются. Мой пульсоксиметр меряю. Вчера так испугалась. На холодные руки 93 показала. А в инструкции написано, чтобы руки были теплые. Теплые показала, так 96-97 прыгала. Мазь фенолгон. Это я изначально, когда мазала спину, думала, что у меня проблемы со спиной. Парацетамол. Вдруг температура поднимется. Это витаминки. Сказали пить витамины группы В. А это Доппельгерц от А до цинка. И там 3 группы витаминов В внутри в составе есть. Мои антибиотики. Каптоприл. Вчера поднялось давление. Я не знаю, наверное, больше, чем 150. И у меня аж такое предобморочное состояние было. Витаминка С. На украинском написано. Нет, не на украинском, на каком-то другом языке. Вот, витамин С мне надо 1000 миллиграмм, а здесь 800. Вот такой пакетик надо сейчас развести в водичке, потому что АЦЦ я тут выпила, чай. Ничего не хочется есть. Моя краска, которой надо покраситься, я все никак, нету сил. Вот коробочка от Ингалипта, Кадиллак Бронхо я начинала пить, но потом перешла на АЦЦ. И Медокалм это я пила от спины, но оказывается не спина, поэтому лежит еще тут. И утром, как просыпаюсь, сразу жменю таблеток, шипучек развожу, чтобы что-то выпить. Горло пшикаю очень часто. Вот сейчас помазала мазью. Так классно, оно так греет, так согревает. Она не лечебная, мне кажется. Я даже не читаю состав, я ей пользуюсь уже порядка 20 лет. Мне очень нравится, как она греет. Вот я намазала шею, и оно греет, греет. Таким даже, знаете, там в составе, видимо, ментол, потому что оно не только согревает, но согревает с охлаждающим эффектом. Но очень классно. Думаю, хоть поговорю с вами немножко, не будет драния вот этого в горле. Сейчас я поставлю вот мой штативчик. Сейчас я вам покажу. Покажу, не покажу. Штативчик мой. Сейчас поставлю телефон. И надо на животе полежать, чтобы мокрота отходила. Штатив поставила телефон. Ой. Надо лечь на живот. Ой. Как же млеет спина, когда лежишь на животе. Это вообще... Ой, телевизор смотреть не хочется. Ноутбук открывать не хочется. Но как таковой слабости я не скажу, что у меня слабость. Я очень устаю от кашля. Очень устаю.
И очень устаю от бессонной ночи. Я сегодня до 3 часов практически не спала. Может, такими промежутками по 15 минут. Вот здесь собираются хрипы, щекотит в горле, собираются хрипы. И я сразу резко встаю, и у меня такой дикий кашель с хрипами, с такими прям, с мокротой, с этой отходящей. Да, это, конечно, хорошо. Вот, возможно, от того, что я лежу, наверное, какое-то давление идет. Моя Шелочка пришла меня пожалеть. Кошечка моя пришла меня пожалеть. Вот, сегодня дочка уехала в санаторий. Хотела ее проводить. Думала, если у меня будет ПЦР-тест отрицательный, то я съезжу с ней. Вот, ну, посмотрю, по крайней мере, как она там устроилась. Но вчера в 6 часов вечера, когда я пошла уже за ПЦР-тестом, у меня уже такая слабость от этого кашля. Сегодня утром у меня будильник-то стоял, я проснулась, они уже там завтракали с мужем 5:30 утра. В 6 они собирались выезжать. У меня даже не было сил спуститься на первый этаж, позавтракать. Я им с лестницы сказала удачной дороги, и все, и пошла ложиться. И я вот проспала с 5:30 до 8:30. 3 часа я поспала вообще вот как убитая. И проснулась от того, что снова у меня тут хрипы, и мне надо было откашляться. Вот, немножечко расскажу, как дочка устроилась. Ехать очень далеко, Миорский район Витебской области. Они ехали, в общем, приехали они где-то без 29, в 6 часов выехали. Это около 3 часов езды. Вот, там 200, не знаю, с каким хвостом километров от нас. Вот, прямо за территорией озера. Муж немножко видео снимал, дочки пока телефон не забрали, не знаю, будут, не будут телефоны забирать. Я говорю, снимай пока видео, снимай палату свою, вид из окна. Вот она меня снимала, я в конце видео вставлю ее ролики. Уроков 4, она сказала, будет у них. И вот они приехали, она была одна в палате, она была одна на коридоре. А потом, когда она мне уже позвонила, где-то 10:30, говорит, одну девочку напротив палата заселили, еще одну девочку. Но сегодня день заезда, поэтому в течение дня они-то детей будут принимать. Я думала, наоборот, с утра самый пик будет. Они приехали в 9 часов, в 8:30 прием детей, а они где-то приехали, ну, почти к этому времени, около 9 они приехали. Вот, детей было еще мало. Завтрак уже по видео, я уже видела, что уже посмотрела, второй завтрак уже дали. Грушу, по-моему, она говорила. Вот, так что ей там понравилось. Территория огромная, санатория. Будем смотреть, что там будет у нее дальше. Ой, не могу. Как это вычухаться? У меня хорошо, хоть температуры нет. Температура поднимается у меня 37, самая большая. Это вот после беспрерывного кашля. Вот сейчас у меня действие мази пройдет, вот на минут 40 сейчас меня погреет. Вот, и плюс я полежу, сейчас у меня начнет отходить мокрота, и я сейчас буду, наверное, минут 30-40 беспрерывно кашлять. Кашель такой, аж выворачивает наизнанку. Я, кстати, с девочкой знакомой разговаривала, она работает медсестрой в больнице, она сейчас в отпуске, у нее тоже воспаление, но у нее воспаление одностороннее, с таким же жутким кашлем и без температуры, с отрицательным тестом. Так говорит, столько много людей обращаются, что именно вот такие вот симптомы, что это за зараза новая ходит, не знаю. Но у меня самочувствие нормальное, в принципе, если бы вот не этот кашель, я себя чувствую хорошо. Вот. Готовить, хотелось бы что-нибудь приготовить. Муж сегодня-то выходной, но я не выстою, наверное, у плиты. Если, конечно, что-то делать сидя, допустим, картошку почистить, там, порезать что-то, сидеть и что-то делать, туда, но стоять. А если бы я не пошла на снимок, я бы думала, что у меня до сих пор болит спина. И я бы вот так, с таким диким кашлем ходила бы на работу, представляете? Я ж такая вот до работы дурная, можно сказать, что я и с насморком, и с кашлем я хожу на работу. У меня просто такое ощущение, что без меня работа станет. Хотя я знаю, что у меня
работники мои хорошие, и они не дадут завалиться работе. Не завалиться, а накопиться работе этой. Вот, и думаю, как хорошо, что вот я сейчас именно вот эту болячку я лечу дома. Отлежусь, но лежать не могу. Вот сейчас начнется уже. Чувствую, что уже щекотит у меня. Вот не горло, а щекотит где-то по задней стенке. Может, какие-то волдырьки, пузырьки вот этого мокроты, наверное, поднимаются, и начинается у меня щекотание. Ой, и дико уже спина болит. Все, что я належала. Я уже лежать не могу. Ой. Ой, у меня что регулировать повыше надо. Ну, вот. А это лежала. Ой, шарфик. Ой. И вот я мажу тут и мажу вот эту вот часть груди. Она мне сейчас так тепленько. Вот. Что вам еще рассказать такое? Лежу дома, ничего не вижу. Только звонки по работе. Где это находится, где то находится, как это сделать, как то сделать. Вот. Болит горло, чувство вот опухлости. Ладно, пойду я, наверное, фильмец посмотрю. Мне надо сделать чаек, спуститься. И сейчас я вам прикреплю видео, которое мне Яна прислала. И муж, когда шел по территории. Посмотрите красоту санатория нашего белорусского. Пока. Видосики. В магазине, я не помню, по-моему, да? Ой, сейчас. Оп. Неважно. 4 кровати. Это там я полку себе взяла. 4 кровати, зеркало. И коридор. Вон. Вот моя комната. Тут вот туалет. Тут еще другие комнаты, я так понимаю. А тут окошко. Окошко. Тут, наверное, стройка идет. Вот. И другой вон. Фу, потерялась вон там. Ой. Тут гардероб наш. Тут выход. Нам нельзя выходить. Тут расписание. Разные. Ну да, пока не сейчас. Ну, нормально. Только посмей. Ладно. Вот. Ну тут нормально, как бы. Тут еще за мной еще один такой же. У них, походу, на 2-м этаже. У меня еще на 3-м этаже школа, по-моему. Как мне сказали. 4 урока будет по 40 минут. 4. И все.